Защитный механизм жуков-бомбардиров основан на управляемой бурной экзотермической реакции, происходящей в задней части брюшка. Упрощая, жук носит в брюшке резервуар с химической и топливной смесью и отдельную реакционную камеру с ферментами-катализаторами. В момент угрозы порция этого раствора впрыскивается в реакционную камеру, где ферменты мгновенно запускают реакцию. Смесь нагревается примерно до 100 градусов и под высоким давлением выбрасывается прямо в нападающего. Эффект налицо, в прямом и переносном смысле. Природа, мать ее.